Ребятки, хотел обратиться к вам. Я скачал V-Recorder, а не Mobizen. Теперь заменил V-Recorder на Mobizen. И, впрочем-то, надеюсь, что посторонних звуков теперь не будет. Как-то так. Поехали к видосику. И что же, друзья, это вторая часть как бы страшилки моей стук. Она называется. Я придумывал продолжение, поэтому сорян, то, что так долго не снимал. В основном я буду сейчас снимать приватный сервер по Бравлику и, короче, гэтч. Это была информация, теперь погнали к видосику. И да, кстати, если вы не смотрели предыдущую часть, то обязательно посмотрите, вы будете в курсе дел и событий. Как я и говорил, я не знал, какая дичь меня ждет. Я думал, что это какой-то пранк, но оказалось вообще не так, чуть позже. И так смотрите. Так вот, моя какого-то хрена безглазая соседка не смотрела на нас, а смотрела на одного человека. Он смотрел на нас, либо же на нее, и вообще, как будто бы не видел ее. Вдруг мы услышали какую-то музыку. Это был рингтон телефона. У этого человека был достаточно недоуменный взгляд. Такое чувство, что реально он не видел ее. И вдруг прозвучал тихий голос. Ребята, вы чего на меня так смотрите? Моя соседка сделала страшную улыбку и то ли начала шагать, очень медленно, но шагать. И вдруг она подошла к тому парню, который недоуменно на нас смотрел, и хотела ему что-то сказать, но передумала. И вдруг она схватила этого парня за шею. Он начал кашлять, она его душила, сказал я. На меня хотели все повернуться, но не могли оторваться от этого зрелища. В итоге она достала нож. Вдруг она достала из штана ножницы. Вдруг она достала ниоткуда нож. Произошел замах. Дальнейшие события я не хочу рассказывать, в принципе, поэтому давайте продолжим. В принципе, это конец второй части истории. Что ж, пока я не оправдал как бы название стук. Пока нет. Короче, друзья, посмотрите следующий ролик. Смотрите предыдущий ролик. Как-то так. Что ж, спасибо за просмотр. С вами был я, Pixel Pro. Всем удачи, всем пока. Пока, ребятки.